Помните, мы к вам приходили в прошлом, позапрошлом году. Представляться, сейчас мы представимся, мы сотрудники заводского отдела полиции. Мы представляем э, участковых инспекторов полиции и э, криминальную милицию по делам детей. Нынешнее название сек – сектор молодежной, молодежной превенции. Сегодня у нас такая тема будет, мы затронем тему насилия в семье э, и насилия и жестокости жестокое поведение в школе по отношению друг к другу Значит, жестокое отношение по отношению друг к другу в школе вы привыкли понимать что младшие классы привыкли бегать скакать по коридорам кричать но вы уже взрослые люди вы уже должны понимать что если вы раньше были детьми то сейчас вы растете у вас больше силы прибавляется и не, не, неосторожное, знаете такое Бегаете по коридору, один ребенок толкнул другого, второй не удержался, упал, причинил... Ваши конфликты, которые происходят между вами, не, нельзя, э, скажем так, друг друга оскорблять, обижать. Ваша обязанность учить уроки, ваша обязанность посещать школу, выполнять требования учителей. То есть это все в уставе, как бы прописано, даже если негласные такие правила...